Добрый день, уважаемые друзья. С вами снова Спильное Тв, мой коллега Александр Кожурин. День. И я Дмитрий Левицкий. Александр, вот у нас э, такая, несколько за прошедших пару дней произошло несколько таких достаточно интересных событий. Э, они э, можно таких, их объединить по таким э, э, умным выражениям, как, что можно сказать, э, которые можно сформулировать как «десакрализация mm -hmm. власти. То есть у нас, так сказать, граждане мали возможность несколько разів ударить по лицу господина, Царева, ударить по лицу господина Добкіна, ще раз ударить по лицу господина Царева. Вот Що ви думаєте, Олександр, об этом? Тобто, як це вот в общем тренді развития нашого общества? Ну не знаю. Ну, Можна навіть сказати, що це такий натуральний хід розвитку подій, тому що. На Україні завжди до влади відносились так утилітарно і більш утилітарно, ніж приймен, наприклад, з Росією, де влада була такою. У нас не такої як в Росії. А якщо влада, ну скажімо так, вжи, вжиє таке слово буреєт, uh -huh. то, то реакції можуть бути різні, а в нинішній ситуації. Небезпеки і загальної такої, може, трохи істеричності. То те, що ми побачили, то це досить, ну, можна пояснити, в принципі, да? люди певною мірою, мабуть, вже наїлися чи що таких заяв і хочуть якось донести свою думку навіть в такий спосіб. Ну, я з цим соглашусь, что есть как бы дві сторони цього процесу, на мій на скромний взгляд. З однієї сторони, у нас некоторая благодаря вот, толерантності, которая граничила, скажем так, з такою, я б даже сказал, безхребетністю, которая була притаманна українською мовою нашому обществу, Тобто у нас політики і На бытовом уровне это было и в политике достаточно высокого уровня позволяли себе высказывания и действия, за которые в другой стране их ну, в лучшем случае бы привлекли к уголовной соответствующей ответственности с серьезными сроками, а в худшем недовольные граждане быстро разгромили бы их поместья и сам, самих их, условно говоря, бы ну, сделали им немножко бобо. То есть у нас политики привыкли, что они могут откровенно антигосударственные действия производить, и им за это ничего не будет. Соответственно, как говорится, терпеться в определенном смысле, все это можно понять. С другой стороны, конечно, подобные действия, они не укладываются в рамки правового государства, это в определенной степени самосуд. То есть его как бы можно понять, но нельзя оправдать. И еще есть, конечно, такой момент, что всеми этими действиями пользуются наши, горячо любимые братья, которые всячески в своей пропаганде используют эти э, события для ]abilities. того, чтобы показать да продемонстрировать якобы нестабильность, которая присутствует в украинском обществе, якобы нелегитимность власти, якобы неуправляемость процессов и тому подобные вещи. То есть это можно понять. Вот. Э -э -э вот с другой стороны. Э -э Як ви вважаєте, Олександр, возможно, що вот, нужно делать нам в цій ситуації, нам, як обществу, нам, як політикам? Як ви вважаєте? Ну, ось ми тут спілкувалися з нашим попереднім гостем і мені дуже сподобалася ця теза. Я думаю, її можна так трошки прорекламувати. Ми не вміємо розмовляти один з одним. І ця ситуація просто свідчення яскраві того, що десь тут затик. На, на цій лінії між політиками і, і, і людьми. Тому е, я думаю, це буде просто гарним уроком для, для всіх, так? І просто треба розмовляти. Ну, треба виговорити. Я б немножко б зробив виговоритися можливо, але я б немножко зробив акцент немножко в другому смыслі. нашему государственному аппарату и службам, которые его представляют, которые его защищают, нужно как бы сделать из всего произошедшего выводы, что если они не будут делать свою работу, то обычным гражданам придется делать свою работу за них. Но тогда возникнет вопрос, зачем нужны эти органы и эти структуры власти. То есть если власть этого не делает, повторюсь, приходится этим заниматься гражданам. Вот. Соответственно, конечно, были очень положительные, я бы сказал, моменты, что наконец-то с художествами господина Царева, что он был вызван, находился в прокуратуре, давал показания, давал показания в СБУ, насколько я знаю, возбуждено сейчас уголовное дело по статье о сепаратизме с достаточно серьезными сроками. Но это уже положительный процесс. Но надо только начатое доводить до логического конца. В этой связи хотелось бы немножко остановиться вот на таком моменте. Вот господин э Александр Янсен, который возглавляет самооборону города Николаева, и который имел э возможность, я бы даже сказал, удовольствие mm -hmm. э поспелковаться, весьма в близкой обстановке с господином Царевым, э он э совершенно резонно, опять-таки, включая о том, что я сказал немножко раньше, ставит вопрос по следующим углом. Что, господа, давайте решать ситуацию с, с этим беспределом, который сейчас творится в Донецкой, в Луганской области и частично в Харькове, и не, некоторые есть тенденции в Одессе. И, ну, слава богу, насколько я знаю, в Одессе берется под контроль в первую очередь гражданскими структурами, вот. Господа, давайте решать эти вопросы. То есть те люди, которые, которых возглавляют русские диверсанты, которые захватывают арсеналы, захватывают mm -hmm. военную технику, которые угрожают оружием обычным людям, с ними надо вопрос решать радикально. По закону, по э, правилам, но, соответственно, без всяких сантиментов. Если государство это не делает, давайте, господа, дать возможность соответствующим структурам под контролем государства решить этот вопрос. Иначе. Будут проблемы. Ну, Второе, там... Повторение крымского сценария нам не нужно. Как вы думаете? Ну, там это? была мова про раздачу зброи. Я бы сказал, бы, скорее всего, не про раздачу зброи, а вот тем патриотическим формированием, которое сейчас есть практически в каждом регионе Украины, насколько я знаю, они, кстати, есть и в Донецке, и в Луганске. Сейчас они вынуждены действовать фактически партизанскими методами в той вакханалии которое там творится с подачи русских диверсантов в партии региона, говорится о том, что давайте легализуем эти формирования, они должны провести соответствующую юридическую подготовку, соответствующую тактическую, практическую, получить возможность владеть э, спецсредствами, соответствующим вооружением и техникой, дать им возможность навести порядок в своих регионах. Ну, я погоджуюсь с тем, что треба владе діяти более оперативно, потому что она Таке враження, що знаходиться в стані такої заторможеності трохи і спізнюється постійно е, на 2-3 кроки від своїх, як би, е, ну, від своїх ворогів, від наших ворогів. Я з цим згоден. Е, лише все ж таки я тут е, є такої думки, що дуже обережно треба з, з, зі зброєю. Дуже обережно. Тому я е, тут ну, підтримую. Ця персона може комусь подобатись, комусь ні, але я тут підтримую ту що тут треба такого огульного, огульної роздачі зброї бути не може і з цими е, новими загонами, так, е, там треба ну, такий великий контроль. Ну на самом деле, вот в цьому я не соглашусь з вами, Олександр. По якої причині? Смотрите, дело в чому, що ми видим зараз, допустим, в Славянській. Русские диверсанты, разведдиверсионные группы захватили арсеналы, захватили город и раздали оружие просто банально всем желающим, кто пришел желающий под местную обладминистрацию, под СБУ, под милицию. Естественно, пришла местная маргинальная публика. Соответственно, она получила в руки это оружие. Законопослушные граждане оставались по домам и этого оружия не получили. Соответственно, сейчас все эти безобразия и бесчинства, которые творятся в этих регионах, мы имеем ситуацию асимметрии. То есть криминалитет вооружен, обычные нормальные люди, в том числе и патриотические настроенные, даже настроенные нейтрально, но которые хотят порядка в своем родном городе, не, не имеют возможности иметь оружие легально или даже нелегально. То есть к чему я веду? Те, кто хочет его иметь нелегально, его имеет и получит из тех или иных источников. Те, кто хочет ему иметь его легально. Давайте ще о хороших Совершенно верно. Давайте ми, э, приймемо, наконец-то закон про зброю, який предполагают многие общественные активисты, в частности, Украинская ассоциация зброї ОВЗ, яку розглядає господин. У uh -huh. Этот закон уже отработан в комитетах. Давайте примем этот закон, легализуем этот порядок. То есть, естественно, чтобы ручья не попадали в руки случайных людей, то есть психически ненормальных, людей с неадекватной психикой, людей маргинальных, то есть алкоголиков, наркоманов это достаточно uh -huh. просто сделать. Но давайте получим возможность закопным послушным гражданам, иметь на законных основаниях оружие, в том числе и короткоствольное, иметь возможность носить его с собой. Ну, я... То есть я уверен, mm -hmm. что, я не, немножко э, закончу, я уверен, что вот те ситуации с обстрелами автомобилей и так далее, они бы не были в... так широко распространены в тех же областях, если бы те знали, что они натолкнутся на адекватный ответ. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, це, це так, так, адекватный ответ мое будет все-таки вид профессионалов. Армия, ну и зараз СБУ. Ну, на міліцію я б зараз не сподівався. все-таки, А на ті дві ще там ще є патріоти і, і там. Хоча і тут теж, але якось так все-таки складніше. Е а що стосується е володіння зброєю, бо зараз дискусія така дос достатньо велика, то я тут є прихильником того, що е в мирний час зброя видається лише на час е військових зборів, а потім. Е Я опять-таки категорически не соглашусь с этим. Если мы доверяем своим гражданам, если мы прислушиваемся к их голосу, если мы их не боимся, почему мы должны бояться, оставить, бояться вооружения этих же самых граждан? Почему швейцарская Швейцария не боятся своих граждан? Почему свои граждане не боятся Соединенных Штатах Америки? Хотя там есть преступность. И преступность есть и в Швейцарии, ну, в Швейцарии ну, значительно врачи, на меньше. наивысший в свете процент смертей от необережного положения оружия. так что. Ну, понимаете, в чем дело, Александр? Может быть, но у нас еще больше процентов смертей от табуреток, Можливо, бутылок и так далее, а также от отравления фальсифицированным алкоголем, дорожно транспортными происшествиями и так далее. Как сказал в свое время Фридрих Великий своим солдатам, и что собираетесь жить вечно. То есть понятно, что есть, будут какие-то несчастные случаи, они есть, но на самом деле эта статистика минимальна. Э -э, дело в чем? Вооруженный гражданин — это гражданин, которому нельзя навязать свою волю. Соответственно, <клёх> гражданин уже подразумевает, что человек ответственный. Да? Соответственно, если мы призываем человека в армию, если он проходит соответствующие метод и происходит соответствующую военную подготовку, <coughs> почему? В, в, служа в запасе, он не имеет возможности иметь соответствующее вооружение, легкое, индивидуальное дома. Да. Для чего? Для того, чтобы в любой момент, по любому зову, вне зависимости от ситуации в стране, он мог бы среагировать на ситуацию. Кстати, есть очень интересный исторический пример. Он обычно не приводится сторонниками легализации оборота оружия, обычно он, так, же, так скажем, умалчивается, да, приводятся какие-то страшилки, ну, там, я, в школах. Я, мабуть, теж належу, <клес> да? належу до противника. Ну, я, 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 я так понимаю, да. Вот я как раз сторонник. Э, случай с Норвегией. Значит, э, это, кстати, очень показательный, вообще, случай в двух аспектах. Я немножко так, вообще, нашим телезрителям будет, стать это, наверное, интересно. Норвегия пыталась сохранить нейтралитет во время, к началу Второй мировой войны. Вот. И э, ситуация сложилась следующим образом. Обе стороны конфликта, то есть в то время Советский Союз не вступил в Первую мировую войну, это был 40-й год, то есть Британия с Францией и, соответственно, гитлеровская Германия с другой стороны, обе эти стороны противоборствующих, приняли решение о нарушении нейтралитета Норвегии, о ее оккупации просто э, немцы успели, фашисты успели первыми, mm -hmm. да? И более того, корабли уже с десантом англо-французские, соединенные эскадры, они уже шли в Норвегию для высадки десанта. Mm -hmm. То есть нейтралитет Норвегии был бы нарушен в любом случае, да. Но речь, если в данном контексте про оружие не об этом, И был высажен немецкий десант достаточно внезапно, тяжелое вооружение, многие регулярные части норвежской армии оказались разоружены, вот. И э, э, Обычные норвежцы, где было достаточно широкое распространение огнестрельного оружия, в том числе боевого так, военных образцов среди населения, организовали сопротивление. Более того известная история, когда члены одного из норвежских стрелковых хрубах несколько недель в горах задерживали немецких парашютистов и дали возможность королю, королю Норвегии, насколько я знаю, эвакуировать членов королевской семьи. То есть это была даже такая история. Она, она не рассказывается с противниками борьбы с оружием, да? Вот. То есть есть вот такая вот история. Вот. И нам стоит взять на вооружение этот опыт как в части нейтралитета, так и в части вооружения свободных граждан. Ну, <космех> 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 можно еще то, Я думаю, уже э, Посмотрим ролик. Да, как це... Да, кстати, да, мы немножко да, посмотрим, как отбывалось с, с сиподия, еще до... Господина Добкина. Уважаемые друзья, я думаю, что вы многократно уже видели этот ролик, но я хотел бы вас обратить внимание о второй ролик, то, что говорит господин Александр Янсен, глава самообороны Николаева, именно в части обеспечения боеспособности гражданских подразделений по защите нашего, нашей страны. Друзья, уважаемые телезрители, вы услышали ролик, в котором прозвучали слова Александра Янсона. Ну, с моей точки зрения, он и украинскую мову целком мою рацию, но также в этой связи хотелось бы вспомнить недавнее заявление господина Турчинова, в частности о том, что гражданам оружие не положено, что будут есть соответствующие у нас государственные структуры, но вместе с тем, Насколько вот буквально сегодня прозвучало заявление, что госпожа Тимошенко решила создать, условно говоря, белую гвардию, да, как мы шутим. Э, то есть создать э, некое формирование, которое она собирается возглавить по защите государственной целостности. Но ну, я думаю, что господин Турчини не откажет Юрию Владимировне в э, вооружении ее формирования. Вот что вы думаете об этом, Александр? Я думаю, что... Скажем так, підвищення мілітаризації, яке політичні сили, що зараз при владі, ну, роблять, зокрема, ця історія з Тимошенко з цією новою організацією, я на неї дивлюся, як на таку більш загальну, як на епізод більш загальної картини, по можливій відміні. Президентських так, тому що Тимошенко тут не є фаворитом, не є лідером, і, можливо, їй або її політтехнологам хочеться м, принаймні перенести ці вибори. А для цього треба просто продовжити таку ситуацію непевності, ситуацію надзвичайного стану і так далі. І така мілітарізація, Таким опосредкованным способом будет <как> этому, как у меня, <как> ну Возможно, вы и правы, но в любом случае мне хотелось бы пожелать Юлии Владимировне э и ее политехнологам за лесом, э за деревьями политехнологии увидеть лес, за которым вся наша страна, и поменьше заигрываться в эти игры, потому что с другой стороны нам противостоит циничный безжалостный и расчетливый сильный противник в виде Российской Федерации. Соответственно, чтобы эти игры не привели к потерям для нашей страны. Я думаю, на этой оптимистической ноте мы закончим сегодняшнюю нашу передачу. С вами был Дмитрий Левицкий.